видишь, уже афиши висят. У меня лазанья, у Паши фетучини с цыпленком и соусом песто, и чай с брусникой и розмарином. Тут не пахнет. Плавает же вот брусничка. Сорбет. Можно. Вот мы вот в этом здании были. У меня сегодня очень продуктивный день. Я очень рано встала. Приехала на работу в 9:50, хотя рабочий день с 11. Я подготовилась к процессу. Где-то в 10:30 я уже вышла, в 10:50 у меня был процесс в арбитраже.
Обратно приехала, наверное, около часа дня было. Еще не было часа, но вот плюс-минус. Ну, достаточно быстро освободилась еще. Переделала кучу работы, подготовилась к следующему процессу и в свой собственный, нерабочий, уехала где-то в 4, без 10, и в 5 уже вернулась. То есть я очень быстро освободилась. Мы там зашли минут на 10 позже, чем должны были. Судья очень хорошая. Мы прям разобрались с делом, с планами, с экспликациями, с фотографиями. Все разобрали, где и что. Очень хорошо. То есть она сразу дала понять, что она на нашей стороне, а не на стороне города, хотя мы ответчика представляем. Был генеральный директор, что опять-таки очень подкупила судью. В общем, все хорошо. Я еще отфотографировала документы, которые были нужны мне. И в 5 уже вернулась. То есть я за час ездила туда-обратно. Ну, час и 10 минут. То есть очень хорошо. И сейчас сижу опять-таки, у меня тут перепись идет документов, которые нужно подготовить. Начинаю готовить.